Привет! Здравствуйте! О чем хочешь пообщаться? Абсолютно без разницы. Откуда будешь? Город Луганск, Россия. Кто? Луганск Россия. Луганск? Ты из Луганска? С области. О. Не, я недалеко живу от Севердонецка. Хорошо. Да. Ну, когда-то был красивый город, пока Россия туда не пришла. Ну, конечно. Когда Россия туда пришла, расскажи, в каком году? В 22-м году. Северодонецк? Что-что? Северодонецк в 22-м пришла? А когда она пришла? Я вопрос тебе задал. Так я в тебе уже ответил на этот вопрос. В 22-м Северодонецк? Я в тебе уже ответил на этот вопрос. Я просто уточняю на всякий случай. Понятненько. Плохо, плохо, что уточняешь. Нужно было уточнить, куда трамваи пропали в Луганске. А причем трамвай, если мы сейчас начали за Северодонецк завалить? Я не общался Ты с тобой на тему Северодонецка. В основном российские войска пришли из Северодонецка, да? А в каком году они пришли? Я просто интересуюсь. Ну, а я тебе отвечаю, когда начали наносить удары, а не когда начали уже сорты полностью стирать горы с лица земли. А, удары сначала, а потом да. с лица земли стирать? Ракетные удары, которые Россия наносит, наносила и наносит по, сегодняшним... сегодняшний день по гражданским До сих пор по Северодонецку? по гражданской инфраструктуре по всей Украине? По всей Украине? У тебя проблема со слухом? Или ты чуть-чуть... Э -э просто... или образовательная система в Луганске в 2014 году где-то пропала? И люди с ними общаются, одно и то же самое. Ты чуть-чуть... Потому что нет, ты просто потом, когда на видео будешь там вот это монтировать, все, чтобы у тебя все хорошо получилось. Ванечка, да ты в прямом эфире не переживай. Я говорю, чтобы у тебя потом не получилось слова перековеркать мои. Ванечка, я ничего не буду перековерковать. Главное, чтобы ты контент делал и все. А если ты будешь просто вот так вот зацикливаться на одном и том же самом 10 раз задавать мне вопрос, я скипну. Мне, ну, ты же понимаешь, что тяжело общаться. Даже я, имея там опыт 3 года общения с русофобами, иногда не могу выдержать и просто их переключаю. Mm -hmm. Твое право, тебя же никто не ограничивает. Вопросы какие у, у тебя? У вас есть? свободная страна, европейская. Вы все, что хотите, то и делаете. Какие вопросы у тебя есть? У меня к вам? Да, ко мне. Ну хорошо, давай задам такой вопрос. Как там в Европе дела? В Европе? Не знаю. Я в Европе давным-давно живу. Где-то война, Где а? война идет, где-то люди на море ездят, Кто-то на горы ходит. Какая война? Российско-украинская. Война? Да. А кто кому объявил? Война. Войну не, не нужно объявлять, чтобы она началась. Не нужно, да? Не. А что нужно сделать? В Великой Отечественной войны также не было. Там спецоперация Барбароса да, а была. Ну, проблема, чтобы По очереди. Была. Это агрессия Ты называется. Можешь? Российское автор... вооруженное вторжение на территории другого суверенного государства. Ну, ничего себе. Прям российское вторжение нужно обязательно, чтобы было, да, независимо от суверенитета. Мы же государства. сейчас говорим по поводу войны российского украинской Я так тебе ответил. Войны я тебе говорю, какая война, нет войны. Я же тебе ответил. Ты Если бы ты внимательно хотя бы раз за вот эти 8 лет, а уже 11, зашел в интернет и вписал, что такое война, ты бы хотя бы знал обозначение, потому что война ⁇ это вторжение одной стороны на территории другого государства суверенного. А так как знаний у тебя нету, потому что в Луганске, как таковых, уже не осталось школ, понятное дело, что ты даже не будешь знать обозначение войны. А можно тебе задать великое вопрос? <с> задавай, задавай. Давай, а что вы в стране сейчас свое производите? Расскажи мне, пожалуйста. Э Украинского такого, чтобы... Дроны, наш... ракеты, дроны ракеты, бронетранспортеры, э еду, если брать под внимание, разные компании, которые это делают. Э самая лучшая система отдаленной отдаленного, защиты частных домов и, в принципе, предприятий компании Ajax, Самая популярная во всем мире технологиями и ресурсами, которые пользуются во всем мире, помимо э, 400 России. Что еще там такое есть? Производство, которое европейские и американские страны у нас подкрывали, тоже так же работают. Это какое? Пример себе типа привести. Кроме дронов, ракет и бронеспортеров, ты не произвел сейчас впечатление вообще никакого. Так а зачем я не собираюсь производить какое-то впечатление? Я лишь тебе ответил на твой вопрос, что Украина производит? Дроны, ракеты и бронетранспортеры. Все. Я тебе только что уже отвечал. Если у тебя проблемы, а они у тебя действительно есть с восприятием информации, ну тогда отправил бы тебя к врачу, ну там, в ЛНР врачи, все за в двадцать втором году. <с> да, да, да. Люди вообще на тебя ведутся, я честно не знаю. Честно, мое откровенное мнение. Как? Дело в том, что твое откровенное мнение никого не интересует. Я Смотрел, думаю, вот человек может хоть что-то за себя сказать, за свою страну, а по факту, Ой, по факту ну, Слушай, просто... у меня хотя бы страна есть. <с> а ты же за. Вы называете часть Луганской области Луг... Смешно даже. Я, в это никто не верит и это никто не воспринимает всерьез. Я же тебе говорю, отключать звук это прям, по, прям по, по Я тебя предупредил, я люблю конструктивный разговор. Пожалуйста, а что ты на звук отключаешь? Потому что когда я начинаю говорить, ты начинаешь перебивать. Нет, я тебе задал вопрос и ты выключил звук и начал рассказывать свою историю. Я тебе ответил на твой вопрос по поводу того, что Украина производит в Украине. И за это я услышал, не, не возвращайся. За это я слышал. Ты же сказал, что не возвращаешься, опять возвращаешься к тому же старому. На какой вопрос я тебе не ответил? На какой-то мне вопрос не ответил? Ну, ты, зачем ты повторяешь мои слова? Ты свои слова заново повторяешь, не я а тебе. Вернемся. На какой вопрос твой я не ответил. Ты ни на один мой вопрос не ответил, кроме тронов, ракет и бронетранспорта. А какие ты еще вопросы задавал? Ты что, не слышал больше ничего? Да, по поводу войны я тебе ответил. Ну, так как у тебя в 2014 году остановилось, ты, в принципе, не знаешь обозначения войны. Я говорю, запытаний не слышал больше никаких. Больше нет, не слышал. Нет, а что ты разговариваешь на российском святом языке? Я могу общаться на русском, украинском, французском, польском, английском, на любых языках мира в Украине. Потому что можно в Украине общаться на любых языках мира. Я же говорю, общайся на своем. Да я на русском общаюсь. Ты на русском? Да. Да, а когда ты приходишь там куда-нибудь в государственное учреждение, ты чего требуешь, чтобы с тобой на каком языке общались? На русском. На русском? Да. А по законодательству? По законодательству люди, которые меня обслуживают, сперва должны обслужить на украинском. А если я, как посетитель, попрошу их перейти на русский язык, и они его знают, они свободно могут общаться на русском языке. Перейти на русский язык. Так что обслужу, как посетитель. Видишь, ты меня перебиваешь. Я когда говорю, я выключаю звук, потому что ты перебиваешь. Я тебя услышал, твое мнение. Я тебе говорю, я тебя не просил переходить на русский. Изначально надо было на украинском. А зачем я вопрос задаю? Оно сразу видно. Да, какой ты вопрос задал? Русский язык где-то в Украине запрещают? Нет, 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 конечно. Ты просто должен разговаривать на своем. Давай, у нас с тобой беседы не получится. Говорит, а если я приду в государственное учреждение, так что? Так нужно было открыть законопроект и его прочесть. А не смотреть телевизор, заходить в четвертую и врубать. А если я приду в государственное учреждение? Все включил? Да. Я когда делаю паузу, да это означает, что ты можешь говорить. Просто когда ты вот это видео свое выкладываешь, ты по ходу общаешься, я даже не знаю с кем, потому что на видео кажется, что ты нормальный человек, с которым можно побеседовать. По факту я тебе не могу сказать такого. Вопрос еще раз. Почему вот ты сказал, что? Будет, если я приду и буду общаться на русском языке в государственном учреждении. Я тебе даже скажу по-другому, ты если приедешь к нам в страну и будешь разговаривать на своем украинском языке, тебе никто ничего не сделает. В какую еще страну? В нашу, в Российскую Федерацию. Это не страна, это государство. Российская Федерация, что тебе нужно еще? Смотри, Советский Союз был страной или государством? И ответь на вопрос, что тебе нужно еще? Ну, Российская Федерация это не страна, это государство. Это политическое образование. Страна это Баш Башкортостан, Чечня, Татарстан. Вот это страны, потому что на территории их страны развивается язык, развивался культура, традиции, нация. Вот там действительно есть свой герб, есть свой гимн, есть свои символы. А Федерация это союз. Здесь Европейский Союз, Российская Федерация аналог этому Европейскому Союзу. Ох, даже так, да? А когда образовался Европейский Союз? О, я не знаю, давным-давно. Давным-давно, от а сколько давно? В 1600-1500-1400... В 20 веке. В 20 веке. А Российская Федерация когда? Нет, в 1991 году 20 -го века. Да, ну, и, да, конечно, да, если так, пожалуйста. Тогда вопросов не имеем. А когда она образовалась, Российская Федерация? Нет, нет, да, нет, все нормально. Давай к врачу обратимся. В 91 м к врачу об, обращусь сейчас. Подожди. Нужно тебя срочно вести. Обратись. 91. Привет, врач. Ответь на русском языке. Назови мне дату образования Российской Федерации. Конечно. Это чуть четко и аргументированно. Российская Федерация формально была образована 25 декабря 1991 года, когда была принята декларация о государственном суверенитете РСФСР. Спасибо. А можешь этому доктору еще вопросик задать? Да, давай, давай. Давай, когда там украинская незалежная образовалась? 21, 24 августа в 91 год, году. Да, то есть разницы никакой нет Сейчас получилось, года, Что ты говоришь? Да? Что говорит. Еще раз. Разницы нет никакой, да? Разницы в чем? В образовании государственности. Почему же нет? Украинцы вышли на референдум 1 декабря и проголосовали за образование своего, своей государственности. Российская Федерация образовалась путем захвата территории других республик. А те республики, которые выступали против, туда приезжали танки и людей. Ну, например, Чечня, Татарстан, Башкортостан. В каком году какое государство организовалось? Что? В каком году какое государство организовалось? Какое, нет? какое государство? Российская Федерация и Украинская. В 1991 году. И то, и то организовалось, да? Ну, правильно. Вот, не просто уточнил. То есть, они приблизительно одногодки, да? Да, можно так сказать. Россия да, младшая сестра, получается. А Украина это страна или нет? Украина страна, территориальное государство. Но Россия не страна, да? Россия это союз. Российская федерация. Федеративный строй. Что такое федеративный строй? Можешь мне ответить? Нет, конечно. Ты мне ответишь еще, пожалуйста, на вопросик. Самая большая страна Европы. Самая большая страна Европы Украина. Украина? Да. М -м -м. Понятно. Ты же задаешь, смотри, в чем заключается проблема у россиян. Когда вы задаете вопрос, самая большая страна, так вот, самая большая страна это Украина. Если бы ты задал вопрос территориально, Часть какого государства является самым большущим в Европе? Тогда можно будет нет, сказать, что это, возможно, нет, нет. Россия. Я ну, тебе задал вопрос правильно. Значит, все твои вопросы, которые ты мне задаешь, все эти вопросы россияне заранее задавали, и они настолько, что когда они слышат, там Украина или же в Украине не запрещает русский язык, они пытаются переобуться. То, что ты сейчас делаешь, ты задаешь тот же самый вопрос, который раньше задавали. Вот и такой сразу: а ну понятно. Тебе нужно чуть-чуть открыть, ну, книжку, прочесть что-то, быть поумнее, просто. Я с тобой поспорил? Давай поспорим. Нет, я тебе говорю, я с тобой поспорил или что? Я тебе задал да вопрос. Ты со мной не можешь спорить. Нет. И я с тобой согласился. Что, да? Что, хорошо, что, конечно. Чтобы спорить что нужно хотя так? бы знать что-то. Что не так? Я тебе уже ответил. Зачем ты мне сейчас начал приводить примеры каких-то других россиян? Я уже тебе ответил. Mm, Замечательно. Ответ. Давай следующий вопрос, пообщаемся, задавай, задавай, не стесняйся. Какой? Да, какой? Слушай, ты говоришь к нам в страну, на Россию. Тебе, у меня к тебе вопросов больше нет. Я тебе а. не говорю, просто я иногда видел по видео, как ага. ты общаешься. Я считал, что человек, с которым достойно можно пообщаться, который адекватный. Но на данный момент, когда я на тебя попал сейчас, я с тобой пообщался, у меня к тебе вопросов ноль. Понял каком, помнишь, референдум какой-то проводили на временно оккупированной территории в 2014 году в Луганске? Ну, я тебе как бы сказать, у нас две разные позиции, мы будем по-разному вещать. Потому что ты говоришь, какой-то референдум на временно оккупированной части, но она до сих пор не деоккупирована, и я там был. Так я тебе что вот именно и говорю, временно оккупированная территория. Но они временно оккупированы уже сколько? 11 лет? Ну, бывает, к сожалению. когда вы их не оккупируете? Как только включишь телевизор и будут показывать Лебединое озеро, ты сразу поймешь, что она где оккупирована. Лебединое озеро? Да. В телевизоре? Да, да, да. И значит, что это будет? Не, что? не в телевизоре. Зайдешь в мессенджер Макс, и там будет Путин сбрасывать э, мемасики. Это как, подожди, как это как называется вот эта супер тактика российская? И это значит У, будет уже что деоккупировано, да? Жест доброй воли, вот. Точно. Я говорю, это значит уже будет что деоккупировано. Это будет да? значит, что территория Украины, Луганская область, Донецкой, Запорожской, Херсонской области, и Крымский полуостров деоккупированы. Ага, хорошо, хорошо, я буду ждать. Жди, жди, жди. А это Макс, это что это Макс? А ты должен знать, это же уже не мои проблемы. Uh, mm. ну, я просто, так вернемся ты, и... ты принимал участие в этих псевдореферендумах? Что? Ты принимал участие в этих псевдореферендумах? Псевдо нет, не принимал Ты понял, о чем я говорю Ты же сам сказал, у нас разные, разные позиции Но общаемся Конечно. мы На одну и ту же самую тему Поэтому мой вопрос я На, на псевдомайдане не принимал участие а Мой вопрос принимал. принимал ли ты участие на псевдореферендуме? на псевдореферендуме не принимал. Правильно, потому что других референдумов и не было. То есть априори ты никуда это никуда не восточный. априори это никуда не выходил и не голосовал. И это сугубо личное ваше мнение. П Понял. Я просто ищу вот этих... Хоть в априори, хоть в приори, хоть где. Вот, вот этих... говорю, всем вот... не было, референдум был. Еще был вот эти... Всем, Майдан. всем вот... до Майдан. Всем до был. Ищу вот Там, эти, где которые... люди, говорили, кто мы скачет. Но что-то я вот с кем общаюсь, а я не вижу, чтобы они скакали. Вы все сидите. Еще вот, вот эти, которые проголосовали за образование какой-то независимой э, республики, и пытаюсь понять, как так они про**ли свою независимость в двадцать втором году? Никто не просит независимость. А, а что? Я тебе открою палку. а маленькую тайну. Да, ЛНР является независимым государством? Являлось. ЛНР является независимым государством? Являлось. А сейчас что, уже зависимо? Сейчас уже да. Так я же тебе говорю, просто. <percentage> <с Ec cele> <ridge> это, ваше мнение. Это ваше мнение. Это факт. Независимое государство не зависит политически от другого государства. То есть вы якобы решили придумать какую-то там республику, хотя на картах географических ее по сегодняшний день нету. Вот вы там сделали какой-то там, выбрали президента или кого-то, вы вот существовали, и в 22 году бах, и вы стали зависимы от России. То есть вы продали свою независимость. То, за что вы воевали 8 лет, вы продали за один день. Теперь все, включил? Да. Включил. Вы являетесь независимым государством. Да, я живу в независимом государстве. Прошу прощения. Что, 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 ну, кажется, честно, не обессудьте. Я же говорю, да, да, да. Да, да, да. Вы независимое государство? Да. М -м ты действительно в это веришь? Да. Я тебя поздравляю, я даже тут спорить не буду. Чтобы а спорить, должна быть. А мы все за один день, и теперь мы, как по твоему мнению, зависимое государство. От кого мы зависим, расскажи. Часть временно оккупированной Луганской области зависит от Российской Федерации. А это мы, получается, зависимые, да? Смотри, независимая республика — это республика, которая полностью управляет всеми аспектами жизни этого, этой республики. То есть они выбирают свою политику, они живут своей жизнью, что-то производят, развивают, имеет свою символику и так далее. А когда ты являешься частью какого-то государства уже, вот, ты теряешь свою независимость, потому что теперь приходит другая власть и полностью управляет. И вот там у вас был глава, подожди, Донецкий Пиширин, у вас, я не знаю, какой там Душилин, пускай будет. Вот, теперь он не отвечает самостоятельно за республику вот, вот эту, да, вот, а он подчиняется, тот, который хочет жить до 150 лет. Можно сказать? Что говоришь? Говорю, спросить, можно? Да, задавай, задавай. У вас там, ну, с 91 по там, 2012 год. Расскажи количество, ну, состав вашей страны независимой был Что, что рассказать? Состав вашей независимой страны. А как понять состав? Количество регионов. Как у вас все правильно в Конституции было написано? По сегодняшний день также и написано. Одна автономия и 24 области. Сколько? 24 области да. и что? Автономия одна. Какая автономия? Не автономия, а Автономная республика Крым. Ну, правильно, я говорю, автономия. Не автономия, а автономная республика. Правильно. Как там заплах был? Что там были за законы? За со сокращ Сокращенное, я говорю тебе. Автономная так республика. Куда они развились с 91 по 2014 год? Крымский полуостров? Ну, у тебя же какая-то автономия, ты ну, сказал если автономия, мы говорим говорю, по республика Крым? Если мы ты давай... сказал, что республики должны самообразоваться, должны иметь свой флаг, должны сами все думать и так а. далее и тому подобное. Ну, с 91 по 2014 год что там в Крыму было? Своя конституция, свой флаг. Какой флаг? Крыма. Показать Смотри. Да. Флаг крымского Крымская автономная республика, прапор. Такой, такой он полностью синий и сверху есть значочек. Прапор. Республики Крым. Так. Сейчас мы найдем. А, вот. Вот прапор автономной республики Крым. Вот он. Так выглядел. А mm -hmm. еще был э, флаг крымских татаров, который также в принципе являлся... И что там девяносто первый, 2014 четырнадцатый, что там автономия это достигла чего сама? Республика, республика развивала полностью весь бизнес. Все больше и больше и больше туристов приезжало Походить. на территории Кроме загородных, этих, на территории Крымского пропитали. полуострова строили отели, строили дороги, набережные возобновляли. Да, это не набережные возобновляли. Далее продолжали сотрудничать с Российской Федерацией по аренде Черноморского флота. Вот И в принципе, это же туристический полуостров был. У них полностью вся акцентация была на туристах. Какую набережную восстановили с 1991 по 2004 год? Все, все которые в... там есть. В Черноморском, в Ялте, во всех городах, которые выходили Ялте? на море, там возобновлялась все время инфраструктура. В Ялте? И в Черноморском? Да, да. в Ялте Ты и в Черноморском. Ты был в Ялте? Был в Ялте. В каком году? В 2009 году. В 2009 году мы какую набережную восстановили? Ты хочешь, чтобы Это я правильно? сейчас назвал тебе название набережной, которая была восстановлена? Но там мы сейчас на данный момент две. Какую из них возобновили? Ту, которую не восстанавливала еще Россия. Россия пришла, снесла полностью набережную, которая была, и поставила свою туда. Вот эту, которую, которую восстановили недавно. А, снесла украинскую, да, снесла и поставила Понятное свою, и сказала, а мы сделали, да? Российская Федерация делает все возможное, чтобы полностью застроить там набережную. Я видел. Нет, я, ви я видел, как отжали у людей территории и начали строить многоэтажки прямо над морем. В Ялте? Да, во всем Крыму. Не видел. Ну, не видел. Этаж, Тогда нужно, нужно поехать посмотреть. Я там езжу неоднократно. О, и, и ты хочешь мне забыл. сказать, что на набережной там никто не строит ЖК? Многоэтажки, чтобы у кого-то отжали. Нет, землю отжали и начали строить многоэтажки. Понаехали москвичи, вот. Че хорошо, через связи я... поджимали землю и начали строить там свои ЖК. Я же тебе говорю, в твоем мнении отжали. Если у человека, у какого-то гражданина была земля, да, и этот человек в течение десятилетия не выходил ни на какую связь, может человек без земли, или не является гражданином этой страны. И у него земля пустует. Государство не вправе отобрать эту землю? Что-то не могу понять. Пришла Россия, захватила часть, друг... э, часть территории другого пыталась... государства. Подожди, по очереди, я правильно понимаю, жили люди при Украине нормально, у них была своя земля. Пришла Россия, захватила часть э, Украины, то есть Автономную Республику Крым. После чего начала отжимать территорию, потому что жители отказались переоформливать эту землю на российскую, что ли? Я правильно понимаю? Можно говорить. Да. Для твоего сведения, я говорю, ты можешь за Луганск, донецкого говорить так, что Россия пришла из... Ты вопрос мне, мы слышишь или нет? Да, я слышу. А я за... задаю вопрос по поводу автономной республики Крым. Мы сейчас Луганск, Донецк не обсуждаем. Ты только что говорил мне, что у нее есть свой флаг, Правильно. своя конституция, Правильно. и это является автономной республикой. Правильно. Как туда могло что-то другое зайти? Если не как были автономные, так и остались. Зачем ты врешь? Открываешь сейчас Конституцию Российской Федерации и смотришь статус. Так ты, подожди, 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 ты же говорил, что украинская все-таки территория. Ты, ты, видимо, решил снова спрыгнуть. Автономная Республика Крым по сегодняшний день является частью Украины. Российская Федерация, захватив эту территорию, отобрала статус автономии, превратила ее просто в республику Крым. А твоя логика следующая. Жили люди при Украине, имели документы на эту землю. Пришла Россия, начала заставлять этих людей переоформлять эти документы на российские. Они отказались и у них отобрали землю. То есть это логика оккупанта. Прийти отобрать землю у государства и подбирать землю у людей. Можно говорить? Да, можешь говорить. Спасибо большое. Луганс чей? Украины. Украины. У вас все-таки в Конституции там что-то написано, да? Луганск, Донец и Крым, да? Автономная республика. Правильно. А ты мне говоришь, зачем мне открывать законы Российской Федерации, для чего? Я не говорю, что нужно законы открывать. Нет, ты мне... Ты мне сказала, что автономия была при, при Украине и сейчас при России автономия. Я тебе ответил, что в Конституции Российской Федерации, там где она Добавляет чужие территории в свою конституцию. У Крыма нет автономии. Давай так, вот если ты не отключаешь звук, давай тогда иди дальше, я тебе желаю счастливого пути. Крым упразднили в 2014 году так же, как упразднили его в 1945 году, отобрав статус автономии. Тогда московская власть это сделала и в 2014 году московская власть это сделала.